Эти знаки зодиака даже в браке не уважают и не ценят любимого человека. Представители следующих знаков зодиака ненавидят прогибаться под партнера и всегда стремятся занять лидерскую позицию в паре. Телец. Тельцы, привыкшие полагаться только на себя, всегда со скепсисом относятся к словам и поступкам других людей. Поэтому уважение представителей этого знака зодиака предстоит заслужить даже второй половинке. Ведь испытывать теплые чувства и быть с кем-то на равных для тельца совершенно разные вещи. Люди этого знака зодиака практичные, умные и гордые. Не привыкли считаться с другими, стараются всегда изменить положение дел в выгодную для себя сторону. Даже вступив в брак, партнер-телец все равно на первое место всегда ставит себя и свои приоритеты, а потом уже любимого человека. Козерог. Консервативные и строгие, рожденные под этим знаком зодиака люди не привыкли прислушиваться к чужому мнению. А из-за трудного характера у козерогов часто складывается впечатление, будто все вокруг стараются отыграться за их счет, в том числе и выставляя себя умнее. Поэтому даже с любимой второй половинкой, эти представители стихии Земли вечно спорят, отстаивая гордость и правоту, упрямо не уступая и не идя на компромиссы. Непонятно только для чего, ведь супруги зачастую пытаются помочь козерогам, а не унизить их. Близнецы. И пусть представители этого знака зодиака выходят замуж или женятся исключительно по любви, есть в них все-таки неуважение к партнеру. Любить его, да, уважать, вряд ли. Близнецы считают, что слишком непонятны для мира сего, поэтому станут играть загадочность до самого конца, обвиняя вторую половинку в вечном непонимании. Хотя та давно уже выучила все их замашки и прекрасно знает, чего ожидать от представителя стихии воздуха. Но близнецы упрямо не посвящают супруга или супругу в личные планы, не делятся откровениями и не считают нужным спрашивать совета. Лев. Самовлюбленность представителей этого знака зодиака порой переходит все разумные границы. Желая доказать что-то, лев намеренно и в глаза станет напоминать партнеру, что тот ничего не смыслит и не может. Эти представители огненной стихии вечно заняты рассказами о своих делах. У них наполеоновские планы, не терпящие промедлений. Лев может быть ласков и нежен с любимым человеком, но все равно всегда считает его ниже себя любимого. Ведь носить корону разрешается только рожденным под этим знаком зодиака. Спасибо за просмотр!